Привет, на связи машинки.kz. На обзоре мотоцикл Yamaha. Вот такой вот, достаточно высокий, большой. Заводится он от ключа. Мощные динамики, колеса посередине с резиновой накладкой, гелевые колеса. Задние фары также горят. Очень плавный старт, кстати, у этого мотоцикла. Вот это вот вперед. Очень хорошо. И назад. Сиденье, кстати, из эко-кожи. Здесь AUX, USB, microSD. Тут зарядка, книжка. Очень доступная, в то же время навороченная модель. Спасибо за просмотр. До свидания.